Привет, мой сладкий птенчик. Я к тебе с водичкой. Сейчас будем с тобой мыть зеркало. Смотри, какое оно у тебя. Все чумазое. У тебя тут нужно навести порядок, мой хороший. Обязательно. А позже кушать будем. Ты что, еще времени-то как мало. Зеркало. Смотри, оно какое у тебя тут грязное. Тихо-тихо, не наступи в ведро. Оно хоть отмоется у нас? Скажи мне, пожалуйста. Мне кажется, оно даже не отмоется сейчас. Так, пупсик. Птенчик, ты сейчас наступишь в ведро. Мой сладкий. Сейчас тут будет чисто-чисто. Сейчас тут будет чисто-чисто. Сейчас тут будет чисто-чисто. Дорогая сладкая, будет сейчас чисто-причисто. Ты что, будешь меня облизывать, пока я мою? Ну, конечно, воды попить из ведерка. У тебя же нет в миске воды? Свежей, вкусной. Надо вот такую прям просто из-под крана попить. Вообще чудесно, да? То, что надо. Ну, что за животный такой? Вкусно тебе? Вкусно тебе, да? Вкусно? Смотри теперь у нас какое с тобой зеркало. Красивое, чистое. Можно теперь в зеркало любоваться. А то был какой-то капец, Гердусь. Гердуся! Идеально теперь стало. Ну, для вольера так вообще идеально. Пошла кисть моя. Да, вот с этим, конечно, проблемки есть. А вот это очень хорошее. Кися, иди ко мне. Ну, иди сюда. Иди сюда, кровать. Иди сюда. Жарко. Африканская кошка, тебе жарко? Навесы, конечно, очень классно спасают. Я каждый день радуюсь, не нарадуюсь. Вот она, зая моя, легла.